Иногда на 7-10 день после установки новых дверей дверь начинает скрипеть. И это значит, дверь не понравилась вашему домовому. Что, поверили? Да нет. На самом деле все гораздо проще. Надо смазать петли. Весь пока они бежали к девушкам от страсти жгучей, органы все отказали, и даже простата на всякий случай.